приветствую народ сегодня у нас будет такое интересное видео скажем так это по поводу вот такого вот приборчика это ингалятор компрессорный под названием фирмы Vega именно family модель family то есть family это для всей семьи он же идет и вот английское слово нубилайзер это туман облако то есть это устройство для в принципе, проведения ингаляций, то есть использование дисперсионное распыление лекарственных средств и применяется оно для, скажем так, профилактического лечения, либо же для лечения бронхиальных астм и органов, то есть просто хриспусторных вирусных инфекций. Довольно такая хорошая вещь, прибор для семьи. Что в него входит? Вот такая вот идет коробка довольно качественная маркировка, то есть свист контрол, швейцарский контроль, но производство идет, как мы уже заметили, 694, то есть это идет чайно, это Китай, но все же комплектации вот такого. Внутри у нас идет вот такой вот мешочек, идет мешочек, у нас идет ингалятор сам ингалятор ударники защитные идет манул то есть идет мануал и набор вот самих просто мы не положили его потому что уже не влезло как мы дальше расскажем что это такое ингалятор сам по себе выполнен вот такой обтекающей форме довольно неплохой идет крышка специальная чтобы слаживать элементы самой ингалятора. Идет удобная держательная ручка, идет кнопка включения, подключения, соответственно и воздухозаборник. И передний вес самого ингалятора идет 2,1 кг. У него идет тоже система, идет защита от перегрева. То есть если он у вас в процессе работы выключился, естественно, лучше его выключить под питание, подождать 30 минут и продолжить как же дальше работать. На коробке изображено все полностью, как идет подключение. В мануале тоже, в принципе, есть. И полностью сборная часть. Сейчас мы расскажем по порядку, что и как это чего. Комплектация. Комплектация его идет довольно качественная, довольно хорошая. Сейчас мы это все вам покажем. Идет кабель сети подключения идет вот такая вот детская маска с подключением. Ни в коем случае вот эти вот части нельзя закрывать, то есть вы дальше поймете. Идет. Вот она уже подключена к трубке. Вот она отдельно. Идет сама трубка. Вот такая вот сущная камера. Маска идет взрослая тоже одна идет аэрозольная часть это если использовать без масок чисто в рот и назальная часть то есть подключение для носа как происходит система подключения берем саму трубку одну часть подключаем к системе аэрозоля вот мы подключили включили. вот в этой части Идет, прячется фильтр использование без фильтра этих частей а еще мы забыли 5 штучек идет фильтров то есть самому делать их нельзя запрещено вот эти вставляется вот здесь вот фильтр мы искали где находится вообще ставится фильтр и нашли только это место фиксируется аэрозольным распилителем добавляется вот в эту часть, вот в колбу. Здесь вот идет метки, то есть максимум 6 кубиков, но из тех характеристиках пишет по 10. Добавляем, к примеру, здесь мы добавим сейчас 2 кубика. Вот добавляем жидкости, ту, которую вам приписали, к примеру. Либо же вы сами для профилактики ставим послушную камеру. Закрываем и получается вот такая вот жидкость. По шкале тут видно. Два кубика мы набрали. Два кубика мы набрали. Вот. И, к примеру, подключаем к маске. То есть, вот. Мы подключаем к маске. Вот мы подключили. Получилась у вас вот такая вот система. сам Ресору подключаем, то есть подключение идет здесь, то мы подключили. И обязательно сеть. Возле сети мы подключаем вилку сети. Подключаем в сеть. Включаем в сеть. Включили в сеть и сейчас мы вам покажем как будет происходить вообще как происходит это все в работе вот у нас жидкость есть маска готова немаловажный момент то есть именно размер частиц вдыхаемых которые именно вот эта новая моделька vega family вырабатывает это менее 4 микрон это очень большой плюс и стартуем. То есть вы включаете. Все. Идет пар. Вот вы можете посмотреть. Идет пар. Вот он, поработать. И этим вы. Аэрозольная камера работает. Вот аэрозольная камера работает и водичка вот здесь столбы чуть-чуть уходит. То есть в данном случае это просто вода. То есть вы увидели сам процесс. В принципе водичка чуть-чуть ушла. Ну скажем так расход 4 кубических сантиметра хватает где-то на порядка 10 минут работы. Довольно сильно работает, наверное, 60 дБ идет по звуку. То есть вот эти вот воздухозаборники и ни в коем случае вот этот воздухосборник не перекрывать. Вот и кнопка включения, когда вы уже поиспользовали, ни в коем случае не промывать кипяченой водой элементы, и самые конструктивные элементы вообще и все элементы компрессора. То есть промывать солями какими-то, содой, но ни в коем случае кипяченой водой, потому что оно все боится и оно все рассыпается. Вот такой вот мы сегодня увидели небулайзер, довольно неплохой, скажем так, выше среднего модель, полубюджетная модель. Подписываемся на канал, ставим лайки, дальше будет интересно. Пока-пока.